Так вот и Млечный Путь. Пора возвращаться к земляшкам. Блядь, ёбаные пульсары. Опа, вот и солнце, значит я здесь. Подлечу-ка я делме. Ладно, вы и так все видите. Привет, пупсики. Я вернулся к вам. Как вы там? Я думаю, что вы в порядке. Сейчас мне нужно прикарковаться к станции. Здорово всем телепузики и пупсики! Как вы там? Соскучились, наверное? Хотя для вас я пропал на один день, для меня это было словно неделя. Я очень рад вас видеть и еще спасибо вам за 100 подписчиков. Меня очень радует то, что так много людей смотрят и поддерживают мой канал. Как вы знаете, ходилки-бродилки был взломан. И хотите знать кем? Мною. Я пока летел быстренько его потроллил. Кстати, о космосе. Сейчас я вам покажу видео, где я чуть не ёбнулся в черную дыру. Бля, сука, назад, да ёбаный потихоньку ебашься, блядь. Валера, давай толчок ебашь. Есть толчок толчок. ебашь. Толчок. Валера, где толчок? Мы сейчас умрем. Да вот. Бляха-муха. Да уж это был пиздец. Ладно, я сейчас быстренько приведу себя в порядок, поэтому это конец видео. Пока, пупсяндия.